Всем привет! Сегодняшнее видео посвящу событию из жизни своего автомобиля. Это будет первая замена масла. Это будет не ТО-1, потому что пробег еще 8000 километров. Просто поменяю масло и масляный фильтр. Делать это буду у официального дилера. И плюс ко всему еще у меня будет обращение с проблемой, которая появилась не так давно. Это стуки, непонятные звуки при проезде лежачих полицейских, езде по мелким неровностям, гравийке, при проезде железнодорожных путей и так далее. Вот, как мне кажется, что эти звуки появились. Я сейчас заеду на разбитую дорогу, на грунтовку. Вот, постараюсь как-то показать все это дело. Посмотрите, может, услышите. Может быть, мне это мерещится. Вот, кроме того, у дилера на подъемнике сниму, покажу вам состояние днища автомобиля после зимы. Никаких антикоррозийных обработок я не проводил. Вот. Машина была куплена в январе этого года. Вот, посмотрим состояние. Ну и, конечно же, что скажет дилер по поводу стуков впереди.
Достаточно? Ключик в замке. Вот ваш стул. Ну, это незначительное запотевание. Если бы она текла бы, у вас по ней бы прямо бы стекало бы масло. Так это уже ненормально. Это нормально. Я считаю, что нет. Ну, это не нам, это инженера, давайте пригласим, пусть он уже решает. Я Это считаю, что это ненормально. Это текущая стойка. уже, когда она течет, с нее капает У капает. меня не первый автомобиль. Я выключаю стойку, когда сухие, нормально, никуда не соклеится. Это замена по гарантии. Ну, да. Однозначно. Какая стойка? Запотевание, дефект. Как это не решить?